Согдиана – певица, ставшая глотком свежего воздуха на российской эстраде. Зрители запомнили ее как одну из фабриканток Виктора Дробыша, но всего через год после завершения проекта она пела на главной сцене страны вместе с Софией Ротару. Согдиана привнесла в российскую эстраду очаровательный восточный колорит. В личной жизни певицы не все так безоблачно, как может показаться на первый взгляд. Многие поклонники интересуются жизнью и творчеством певицы, и мы решили это видео посвятить любимице миллионов, певице с восточной внешностью, и рассказать, как Согдиана дважды оказалась в золотой клетке и смогла все же выбраться из нее. И как сейчас складывается жизнь певицы. Оксана Владимировна Нечитайло – это настоящая фамилия артистки. Появилась на свет 17 февраля 1984 года в простой рабочей семье, которая на тот момент проживала в городе Ташкенте. Несмотря на то, что девочка все детство провела в Узбекистане, в ее генеалогическом древе отсутствуют восточные корни. По национальности Согдиана русская. В возрасте 7 лет мама с папой, которые стали замечать у дочки творческие задатки, отвели ее в музыкальную школу, где она стала постигать первые азы. Девочку отдали на класс фортепиано. Также Оксана дополнительно брала уроки в спецшколе, которая находилась при консерватории. Сама певица об этом времени вспоминает с улыбкой. Она купалась в этой музыкальной атмосфере, словно в океане. В общеобразовательной школе ей было крайне скучно, поэтому она всегда с большим нетерпением ждала, когда окончатся уроки, чтобы бежать на занятия музыкой. Да и сама атмосфера в классе была не очень дружелюбной. Из-за высокого роста она часто подвергалась нападкам сверстников. Те дразнили ее жирафом и каланчой. Родители всегда были уверены, что Оксана свяжет свою жизнь с музыкальной деятельностью. Они думали, что она станет знаменитой пианисткой. Девушка подала документы в Национальную узбекскую консерваторию, но выбрала для себя эстрадное отделение. Родня от этого решения была в шоке. Но позднее все-таки приняли выбор дочери. Папа стал пробовать себя в качестве продюсера, а мама в это время занималась ее сценическими нарядами. Отец, чтобы поддержать карьеру любимой дочки, поменял род деятельности. Он устроился работать в продюсерский центр, где был мизерный оклад. Как позже вспоминала сама певица, вначале было очень сложно. Она выступала бесплатно, тем самым зарабатывая имя. Потом стало легче, так как за концерты ей стали платить небольшие гонорары – от 10 до $50. Дебютный альбом Оксана Нечитайло записала и выпустила в 2001 году. Он носил название «Meaning Kunglim». На русском языке это звучит как «Моя душа». В пластинке были не только узбекские песни, но и английские, а также русские. Самыми популярными композициями стали «Ассоль», «Ночь» и «Солнце». В 2005 году Оксана попробовала свои силы в кинематографе. Она снялась в киноленте узбекского производства «Хаджана Средин». Фильм прошел с большим аншлагом в кинотеатрах страны. Число поклонников и воздыхателей у Нечитайло сразу прибавилось. Собственно, в этот момент она и стала задумываться о сценическом имени. Псевдоним девушка искала очень долго. Она перепробовала массу вариантов, пока однажды не узнала о древней стране, которая носила название Согдиана. Она находилась между рекой Заравшан и Кашкадарья. После этого и появилась на эстраде певица Согдиана. Значение имени – блестящее. В 2006 году девушка отправилась покорять Россию. Она приехала в столицу и прошла кастинг на популярное телевизионное шоу «Фабрика звезд 6». Этот сезон продюсировал Виктор Дробыш. Притом ему сразу пришлось не по душе имя певицы. Оно казалось ему слишком необычным и незапоминающимся. Но артистка все-таки смогла его отстоять. Как показалось время, она оказалась права. Телезрителям оно запомнилось и полюбилось после первой трансляции. Несмотря на то, что фабрикантка не победила на шоу и даже не попала в тройку финалистов, карьера ее пошла в гору. Именно шоу дало ей бесценный опыт и возможности. Она смогла поработать со многими звездами российской эстрады. Личная жизнь Согдианы складывалась поначалу непросто. Со своим первым супругом, индусом Рамом Говиндом, девушка познакомилась на его дне рождения. Ее пригласили выступить на празднике. Произошло это в далеком 2007 году. В одном из интервью певица признавалась, что он очень хороший, добрый и заботливый. Спустя год влюбленные сыграли свадьбу. Сейчас у них подрастает сын Арджун. Быть только женой Согдиане было тяжело. Пение было ее мечтой, страстью. Она всю жизнь училась этому и добилась успеха. Но муж видел ее роль совсем иначе. Избранник певицы был настоящим тираном. Он ежедневно устраивал ей скандалы, запретил заниматься любимым делом. Он хотел, чтобы жена вела себя как восточная женщина. Сидела дома, готовила еду и воспитывала детей. Брак стал золотой клеткой. Постоянные скандалы привели к разводу, но еще большим ударом стало похищение ребенка.
Отец Согдианы гулял с внуком 31 декабря 2009 года, когда двое в масках напали на него и выхватили ребенка из коляски. Разлука с сыном стала настоящей трагедией Согдианы. Несколько месяцев она просто плакала, пришлось даже обращаться к психиатру за помощью. Спустя 2,5 года бывший муж вернулся в Ташкент из Индии, и только через 3 долгих года мальчик вернулся к своей маме. С трудом, через суд, но они смогли договориться о совместной опеке. Вторым мужем стал бизнесмен из Ингушетии Башир Куштов, президент хоккейного клуба «Рысь». Он старше ее на 17 лет. Они познакомились во время сложного бракоразводного процесса, и Башир помог пережить это тяжелое время, окружил заботой и вниманием. Согдиана родила второго сына Микаила в 2010 году, а для ее супруга он стал 10-м ребенком. Согдиана сумела подружиться с детьми Башира и надеялась, что этот брак навсегда. Башир не запрещал ей выступать, но был очень ревнив. Согдиану везде сопровождали двое охранников, которые докладывали, кто ее обнял или поцеловал при встрече. Она боялась лишний раз улыбнуться кому-то, старалась избегать знакомых и все время нервничала. Жизнь казалась под полным контролем мужа. Она снова чувствовала себя запертой в клетке. В 2011 году они развелись. Оба развода Согдиана воспринимала как трагедию. После второго развода девушка решила сосредоточиться на детях и творчестве. Она говорила, что замуж больше не пойдет, раз совмещать семью и любимую работу не получается. Недавно стало известно, что Согдиана вновь пошла под венец. Ее избранником стал мужчина по имени Максим. Он является государственным служащим. Познакомились они случайно. Максим не знал, что Согдиана певица. Первое время они общались просто как друзья, потом начали встречаться. А перед тем, как пожениться, прожили вместе несколько лет, и лишь когда поняли, что это не просто страсть, а глубокое чувство, наполненное уважением, доверием и нежностью, сыграли свадьбу. С сыновьями избранник увиделся не сразу. Пока Согдиана не поняла, что полностью доверяет Максиму, с Арджуном и Микаилом не знакомила, присматривалась. В 2019 году певица Согдиана родила третьего сына. Она не знала пол ребенка, потому что это не имело для нее значения. Это их с мужем первый общий ребенок. Певица утверждает, что работает на благо своих детей, поэтому работа доставляет ей удовольствие. Супруг Согдиана очень переживает за нее, старается всегда быть рядом и оберегать. Певица не публикует совместные фото с мужем. Нынешний муж во всем ее поддерживает и запирать в 4 стенах не собирается. Почему я утаила свадьбу? Потому что с годами относишься к семейному очагу совсем иначе. Не хочется создавать шум вокруг самого дорогого, совершать повторные ошибки. Счастье любит тишину. Я проверила на себе. Сейчас столько платформ для обсуждения и осуждения, а порадуется за тебя мало кто. И потом, когда понимаешь, что замужем в 3-й раз, это не самая любимая часть моей биографии, не повод гордиться. Но таков мой путь и колоссальный опыт, поделилась в интервью Согдиана. Оба брака – разные истории, людей в принципе нельзя сравнивать. Для себя поняла, что ошибаться не страшно. Страшно одиночество и ожидание принца, сидя на диване, а не любовь. Мой нынешний супруг Максим – это выбор сердца, не сиюминутная страсть, а проверенное чувство, уважение, понимание, трепет, нежность. Он покорил именно этими человеческими проявлениями. Супруг смотрит на Согдиану одинаково. И когда она артистка в образе, то есть при всем параде, и когда простая домашняя девочка, такая как есть, без макияжа и прикрас. Это редкое явление, и его невозможно сыграть.